Рада всех приветствовать на своем канале. Давайте посмотрим, какие новости идут в вашу жизнь, что уже гремит, стучит и, возможно, уже на пороге стоит. Давайте смотреть, о чем расскажет чашечка. Можете подумать, если у вас есть какие-то вопросы, а можете просто расслабиться. И сейчас будем смотреть. Сейчас смотрите, какая-то ситуация. Возможно, у вас сложилась ситуация, когда либо это два человека, либо это два дела, потому что вот так сходится. Одно, то, что вам как-то ясно, понятно, вы понимаете, что здесь все будет хорошо. Здесь я справлюсь, да, придется там, например, приложить усилия даже в отношении других людей, либо дел каких-то, да, вот я сделаю, и все получится. А второе, как будто, вот знаете, вот темнота и беспросветная, и даже непонимание. Если это человек, то когда ты не понимаешь, не можешь смириться, и что человек поступает как-то так, как вам не нравится, либо дело какое-то не продвигается. Просто здесь, видите, две энергии такие идут, вот так они соединяются, да, и одна прям светлая, а вторая темная. И вот со светлой вы как-то вот даже вопросов здесь нет. Вы знаете, что да, здесь уже все будет. Я даже знаю, как двигаться вперед, все понятно. А вот со второй вот этой энергией, ну прям никак. И здесь говорится о том, что вторая энергия, она какая-то действительно более темная, но она не для того, чтобы было плохо в вашей жизни. Она для того, чтобы произошла ваш, знаете, как-то у вас все должно поменяться, у вас должно быть движение, начаться абсолютно по-другому. И это, видите, как вот роботы мне показывают, как трансформация, да, вот как роботам. Вот должна произойти трансформация, которая вам будет казаться, что она темная, что тяжело все дается. А на самом деле она для перемен в вашей жизни в лучшую сторону. Причем, знаете, как интересно. Вот смотрите. Вот стоит перед вами, да, как преграда такая. Неважно, еще раз повторюсь, с человеком вы не можете как-то наладить общий язык, найти, либо какое-то дело. И вот у вас стоит, знаете, вот как бетонная плита. Потом, знаете, вот как знак Луны, как будто вот Луна будет меняться, и неважно, хотя важно, наверное, здесь на растущую похоже. Хотела сказать, главное, чтобы переход Луны был, потому что независимо от того, когда смотрите вы это видео, Луна должна поменяться. Даже если сейчас растущая, либо в эту растущую, либо в следующую растущую, либо если сейчас убывающая, то в следующую растущую, потому что здесь акцент на Луне. И вот когда вот поменяется, у вас там события начнут продвигаться, как будто ясность придет, как будто информация придет. После этого вы поймете, как двигаться. И почему-то тройка стоит. Что-то с цифрой 3 будет связано, да? Вот. И после этого начали делать, светлая полоса идет. После светлой полосы раз, опять темное пятно. Но не такое уже было, не таким блоком, как вы это видели раньше, а намного меньше уже, знаете, так, остатки прежней роскоши. И после этого только взлет наверх. И поэтому здесь перемены, вот это вот то, что вы считаете темным, то, что тянет вниз, оно будет идти в трансформацию для улучшения вашей жизни. Прям в лучшую сторону здесь идет, прям просветом потом пойдет. Но нужно вот это вот преодолеть. Здесь, возможно, это касается и другого человека. Здесь другой человек стоит, что общение с ним, да, вот. Нужно будет понимать, ну, что-то можете рассуждать, разговариваете. Разговоры немножко недоверчивые, то есть как будто вы, знаете, так аккуратно, не понимаете, можно ли доверять человеку, можно ли рассчитывать на человека. Вот. И как-то так аккуратно, да, то есть, а мало ли, он для вас как будто закрыт. Вы светлым, вас светлым показывают, а его темным. То есть еще для вас, то есть это получается не из-за того, что он плохой, например, поэтому темным, а что вы его не знаете, либо не понимаете совсем. Вот, поэтому здесь не бойтесь того темного, что сейчас есть, не бойтесь тех преград, которые есть у вас на пути, потому что видно, что уже много было каких-то моментов неприятных. Вот и недоверие отсюда, видите, сколько похожих ситуаций было, когда не знали, как вылезти. Но здесь это идет однозначно к вашей трансформации, к путю наверх. Прям, знаете, вот когда большая преграда, да, сейчас идет, потом просвет. После этого просвета, видите, преграда намного меньше этой, в 2 раза даже больше. И потом где идет прям наверх к свету, и видите, дальше чистенько будет. То есть нужно просто это пройти. Желание, какое-то у вас желание есть,
не просто хотелки, а прям желание, когда вот это мне надо. Здесь, смотрите, если это касается партнерства, вот видите, мужчина и женщина, если это касается отношений мужчины и женщины, давайте их сначала рассмотрим, то вы видите, что не продвигается так, как вы хотите, и это ваше отношение тормозит. В вашей голове отношения должны быть другие. И вот здесь, когда два человека, и у одного в голове, знаете, по его принципам и мышлению, да, в голове все складывается, то есть как отдельно, если считать, что проблемы в нем, ее нет, он светлый. Если проблема в вас, тоже ее не показывают, вы светлые. Просто, знаете, как бы каждый на одной волне, и вам надо примириться. А между вами темнота. То есть нужно просто понять друг друга, да, вот чтобы вот этой темноты не было. Это, знаете, как расколотое что-то здесь, да, как вот если расколоть, вот эта трещина, вот эту трещину нужно просто убрать, пересмотреть, откатиться в прошлое, посмотреть, откуда ноги растут, откуда все пошло, проанализировать и попробовать обновить, например, отношения, если они вам дороги. А если нет, то идти в разные стороны, потому что в противном случае каждый будет на одной волне, и к примирению вы не придете. Но в любом случае вы скажете, а возможно ли, если это мое желание быть вместе? Да, возможно, но это труд. Труд, когда нужно постоянно работать над отношениями, как я вам уже сказала, да, вот эту вот темноту, эту трещину убирать. Это, может быть, трещины действительно какие-то конфликты, ссоры, недопонимания, а может быть, знаете, когда воспитание, какие-то жизненные принципы. Ну, вот вы разные. И очень сложно быть вместе. И здесь нужно просто принимать человека таким, какой он есть. Либо человек к этому готов, либо нет. И тогда всегда будут минусы. Кто бы вам что ни сказал. Но если вопрос в том, что может ли бы сбыться мое желание, если я буду для этого что-то делать, да, 100% да. Если, смотрите, если желание касается какого-то дела, тут прям флажком стоит. Флажок стоит, обычно флажок так показывают, когда какие-то учреждения, когда связано с какими-то структурами, когда нужно куда-то обращаться. И здесь, видите, темно, то есть вы не можете пока продвигаться, у вас связаны как бы руки, вы видите это, что зависит от, ну не от вас, да, от каких-то инстанций, от каких-то людей, учреждений. Здесь, да, возможно ли, чтобы это желание ваше сбылось? Да, точно, да. Просто это, знаете, когда нужно идти вверх, да, вот как вот, видите, вот, например, флажок, да, и вы вот стоите здесь, и вот нужно идти сюда. И вот представляете, когда вот ты идешь, и кажется, что это никогда не закончится, да, вот, это такое внутреннее ощущение. Но человек не знает, на что он способен на самом деле, он способен намного больше, чем это от лени, от какого-то внутренней неуверенности получается. Но это возможно, видите, как идет, и выходит на прямую дорогу потом. То есть сначала будет, это как ваше испытание, насколько вам это надо. Если вам это надо, то вы пойдете и не будете считать, сколько шагов вы сделали. А если не совсем ваше, то опять, чтобы отсеивались хотелки, чтобы были именно желания. Возможно ли, чтобы оно осуществилось? 100% да, если прилагать усилия, идти вот так, иногда будет казаться, что монотонно. Видите, не особо-то и в гору, но монотонно, идешь, усталость, то хорошая погода, то плохая, я образно, конечно, говорю, да. Но если вы действительно этого хотите, вы к этому придете. И потом в какой-то момент будет кризисная такая ситуация, и прям сразу наверх после этого. Так. Здесь обратите внимание на ногу подсвечивают, здоровье, нога, прям вот одну, это место, где от ступни немножко так наверх, еще район как щиколотки, вот прям подсвечивают сюда, и чуть-чуть в коленке затемнено. Так, и руку как-то, одну руку показывает, не две руки, а одну. Второе, тревожность какая-то, тревожность, переживания. И знаете, кстати, что по здоровью вам идет? Изготовить какую-то настойку. Изготовить какую-то настойку, которую делали кто-то из вашего рода. Мамы, бабушки, кто-то из женщин. Женщину показывают, как будто она что-то такое делала сама с травками. И, возможно, где-то до вас дошли какие-то рецепты, ну, хотя бы приблизительно, что смешивать. Вот для вас, для вашего состояния здоровья, это очень здорово, знаете, вот. Когда не таблетками пичкать себя, да, а вот что-то, что у вас в роду это было. Может быть, кто-то поспрашивает, да, кто-то вам расскажет.
Потому что кто-то, у кого-то такая шапка высокая, знаете, вот как такой лекарь, но это не обязательно быть врачом, чтобы человек был врачом раньше, да. Это, знаете, как знахари были, да, вот знахарки, вот они вот какие-то, да, изготавливали какие-то свои снадобья такие, да, вот. И видите, как будто вам надо поспрашивать, птички тут, и поспрашивать у своих родственников, что такое, да, вот, а кто там. Может быть, просто кто-то в разговоре вам будет рассказывать. Вот ты знаешь, я заварила вот такую травку, и вот такой хороший эффект. Здесь прям вам надо что-то пропить. Не надо, конечно, желательно. Так надо, это звучит не очень. Но у вас как будто прям прокачается, сейчас скажу, красный, желтый, красный, желтый, красный, желтый. Прям как будто чакры нижние прокачаются. Ну, полезно, скажем. Не прокачаются, конечно, но очень полезно для этих чакр. Так. Сейчас не пойму, что это. Секунду. Кто-то в вашем окружении, женщина, родственница. Ну, не самая приятная для вас. Какая-то... Знаете, как ее можно узнать? Волосы не пойму, какого цвета. Красит, значит, их. Потому что как-то тут так вижу, тут так. Знаете, вот как вот мелькает. Вот, но она либо любит украшения, либо в последнее время полюбила украшения, либо рассказала вам про что-то про украшения, может, купила еще что-то. Вот что-то связанное с украшением. Вот висит здесь украшение какое-то, знаете, вот такой прям подвеской или серьгой такой длинной, знаете, вот такое что-то вот. Как-то форма такая еще, вот такая. Вот видите, как? И кругляшочек, может быть, и вот еще один, да, что тут выходит. В общем, носит не самое приятное. В каком плане? Я не могу сказать, что прям супер негатив от нее идет. Ну, видимо, какие-то вот сплетни распространяет, что-то такое неприятное. Видите, с другим людям. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Все про вас рассказывает. Просто примите это, не надо сердиться на это, да. Неприятно, может быть, эти, конечно же, когда за спиной вот эти закулисные игры, какие-то неприятные разговоры про вас. Но просто примите человека такой, какой он есть. И злиться тут бесполезно. Просто если не хотите, меньше рассказывайте. Знаете, как говорят, молчание золото. И фильтруйте, что говорите. Так, ладно. Это сейчас. С близким человеком. Кто-то думает о близком человеке и не получается. Хочется страсти, романтики, ну, какой-то чувственности. Да, вот такого хочется. А не получается. Тягостная какая-то ситуация, когда не получается так, как ты хочешь. Из-за этого очень сильные переживания, знаете, прям грузом на вас ложатся. Да, как будто вот не дополучаю от человека того, что хочу. Невозможно. А когда все-таки что-то добиться, да, каких-то чувств и так далее, много усилий прикладывать приходится. Очень извилистый путь, чтобы гармонизировать эти отношения, когда уже руки опускаются. Вот такой идет момент почему-то. Смотрите, у кого-то план есть. Что-то вы здесь думаете, наметили себе что-то. Наметили. А он не получается никак. И я пока не вижу, чтобы он осуществился. Это не мечта, не то желание, о котором мы говорили. Просто что-то в планах у вас есть еще, что не вижу, чтобы это осуществилось. Рука, но рука пустая. Ну, то есть нет в ней ничего. Вы знаете, какой момент идет? Когда мне так подсвечивают, как будто вы где-то задолжали. Остро не реагируйте на такие слова, не хотите слышать, просто пропускайте мимо себя. Я передаю то, что вижу, слышу. И здесь вы руку протягиваете, ну, чтобы получить, да, вот это, чтобы реализовать этот план в жизнь, но пусто. Ведь видите, как руку держите, но пусто, а это остается выше. Чтобы все дальше получалось, вот этот вот мост и образуется. И я когда смотрю дальше, что надо, видите, силу показывают. Видите, какой медведь? Мордочка, не знаю, видно, нет. Вот мордочка его прям. Медведь — это что-то... Сейчас поближе постараюсь. Вот, видите, прям морда медведя, вот он большой стоит. Это ваше желание. Неважно, оно касается человека или какого-то дела. План какой-то. Это не первое желание, про которое мы говорили, долго идти. А здесь это силу. Мне прям идет, что это силы показывают. Ну, которая стоит, например, вы что-то хотите, да, у вас есть какой-то план по отношению к человеку, к делу. Сейчас пытаюсь сказать.
Как-то запутанно здесь очень идет, не могу даже все соединить. И вот, чтобы вот этот план осуществился, видите, вот этот мостик прошел, вы как будто задолжали кому-то. Задолжали. Сейчас я попытаюсь эту информацию вытащить. Нужно, когда будете около храма, около каких-то мест, где есть, вот просят, да, подайте, да, вот как-то с протянутой рукой стоят, вам нужно подать. Ну, то есть только не руку, из руки в руку, да, вот прям, ну, может быть, там шапочка какая-то есть, куда они там, тарелочки, куда-то туда бросить. Это не перекрестки, сразу говорю. Это именно силам, видимо, вам что-то давали, как это, то ли благодарности какой-то не было, то ли еще что-то, то ли вы что-то... В общем, не буду продолжать, потому что у некоторых дух противоречия и так не хватает, еще это, да, я вот это просто вам передаю, как проводник, что... Чтобы это заработало все, и ваши планы всегда осуществлялись, вот этот мостик, чтобы всегда у вас работал, и связь, опять-таки, кто хочет наладить связь с высшими силами, дары хотят от вас, и здесь не что-то глобальное, да, вот стоит нищий там, просит, ну, подайте, не думайте о том, ему на бутылку хватает или ему есть нечего, это не должно вас трогать никаким образом, то есть вы просто даете безусловно, без каких-то там, да, я тебе вот на это дам, а на это не дам, или там иди работай, ты молодой, да, тебе на бутылку не хватает. Не ваше дело вообще здесь это. Вам дается будет этот человек для того, чтобы вы, ну, принесли. Знаете, как говорится, дар за милость. Вот так вот. Поэтому не рассуждайте. Опять-таки это можно, так как показывается вот именно такое, и у вас связь с высшими силами будет, ваши планы будут слышать, вас высшие силы будут как-то, ну, наладите прям, видите, крючок стоит. И особенно кто просит что-то у высших сил, да, либо ритуалы делает, видите, крючок какой стоит. Ну, положите что-то на этот крючок, как наживку, да, то есть, я еще раз повторяю, дар за милость. И здесь помогать, вот кто-то стоит протянутой рукой, положить туда что-то, да, бросить. Покормите птиц, животных, не зря это животным, медведям показывают, птиц, животных бездомных, да. И не думайте, что где-то я что-то там задолжала, не знала. Некоторые начинают что-то себе под нос там бурчать. У меня прямо это идет. Извините, что так говорю, потому что кто-то там бубнит из вас. Что да где самим там хватает, не хватает. Никто не говорит о сумме, что это должно быть дорого и так далее. Сколько можете. Сколько можете. Так, ладно, перейдем, а то кто-то так там что-то недовольный был, что... Я прям это почувствовала сильно. Так, что это такое? Сейчас, секунду, не пойму. Непонятная какая-то ситуация в вашей жизни. Как будто, знаете, вот стремлюсь к чему-то. И раз один план есть, еще что-то задумали. Почему не получается? Да? То есть, может быть, была какая-то одна идея. Стали, например, что-то делать, либо еще и не успели что-то делать. Ну, не получилось до конца, как бы хотелось. Второе начали. Видите, за много всего хватаетесь, да? И здесь как-то не то, не сё. Не получается. Вам нужно немножко обновить. Подумайте, почему идет, и немножко направление другое выбрать, и там вам будет сопутствовать успех, удача. Видите сразу, как классно получается. Сразу у вас победа, сразу помощь идет, сразу прям, видите, и люди вам помогают. И если эта ситуация касается не дела, опять-таки, а, например, не получается во взаимоотношениях, вот один, второй, третий, четвертый там человек, например, ну, я образно жизнь говорю, не в моменте, и как будто всегда с одними и теми же один сценарий. Вам нужно обновить его, проанализировать это, видите? Вот взять, проанализировать, и тогда вы приходите, вот опять все получается тогда. Просто как по образу и подобию, да, как вам прокручивают вам, например, как бельчье колесо, да, вы крутитесь и не понимаете, почему не получается. Потому что один и тот же сценарий, а там нужно в этом сценарии что-то поменять. Если с человеком, почему выбираете одних и тех же, с одними и теми же проработками для себя? Если это какое-то дело, почему оно не получается? Почему всегда спотыкаюсь? И вот когда вы все проанализируете, у вас что-то там обновится, возможность вам потом дадут, смотрите, вам дают, прям протягивают вам ключ, и тогда вы открываете эту дверь и смотрите, все, свет пошел.
То есть все будет получаться тогда. Так, вода. Почему вода? Зачем вам вода? Так, вода. Сейчас, секунду соображу. Так, а что дальше ждет? Вверх пойдете, когда долго надо идти, но это результат на долго. Знаете, это не когда сиюминутная удача, везение, а результат такой фундаментальный. Но перед этим здесь сложности. Помните просто опять, как вы это делаете, как беличье колесо. Это, знаете, как говорят, умный в гору не пойдет, обойдет. Вот как вы достигаете своих успехов, удачи. Потом здесь раз, и как я сказала, взяли ключик, кто-то вам помог, обновление, и все получилось. Для вас вода почему-то идет, как очищение водой. Вода, почему-то вода идет. Ну, каждый поймет, да, почему. Но вот здесь вот вода. Ну и давайте последнее, что здесь важно знать. Человек сидит, и знаете, как интересно. Сейчас вот прям считаю, так интересно. Смотрите, представьте, что вы сидите, и как будто бы над вами, неважно, ведь кто-то в доме живет, есть второй этаж, нет второго этажа, неважно. Над вами есть еще этаж, и там люди живут. И вот вы сидите. И там вам кажется, что жизнь полная чаша. Ну, по крайней мере, лучше, чем у вас. Что это есть, вот это есть, вот это есть, а я сижу, у меня вот этого нет. И из-за этого вы начинаете смотреть вниз. Лицо вниз опускаете. Это в прошлое, то есть, да. А там как будто бы одни преграды, одни блоки, одна темнота. С людьми там, например, что-то не получалось, как я и сказала, в партнерстве, да. Либо что-то не продвигалось в делах, все тяжело достается. И как будто времени столько прошло, столько усилий приложено. А все равно как будто я не могу подняться и зажить вот так, как там. Как мне это сделать? Головой же, да, потолок не пробьешь. Ну, что сделать-то? Как пробить? Ну, отделяет же вот эта стена. И вот из-за этого вы начинаете чаще вниз смотреть. Не ищите какие-то возможности для себя, да, свои возможности, не смотреть туда, потому что те ограничения, которые есть у вас, они есть, они два, но они такие, просто, знаете, вот так вот, руку просто пошевелите, и можно их отодвинуть. А вам они кажутся какими-то неимоверными, что я сломаюсь, я не смогу, только из-за того, что вы не туда устремлено внимание. Вот что. Вам как будто, знаете, вот эту, которая есть, например, блок, у вас как бы его надо представить, что вы его, знаете, как в кофемолке куда-то перемололи, и вот эту большую проблему, ну, для вас она проблема, да, какая-то трудность, как перемололи в кофемолке, но не до конца, не в порошок, а вот как будто вот, да, ну, какими-то мельче, чтобы это было, да, чтобы вот эти преграды не вот такими большими были, а мелкие. Чтобы, знаете, вот раз одна цель, раз достигнута вторая цель, раз третья. Не вот так вот все вот этой темнотой пытаться сразу за один раз решить, да, а вот так вот, шаг за шагом, и вы тогда пойдете вверх. Вот об этом здесь речь идет. Надеюсь, это будет видео полезным для вас. Всех благ вам, мои дорогие, радости, счастья, любви и здоровья, конечно же, крепкого.